Ежегодно на протяжении двух лет последних у нас проходят две вахты в год, весенние и осенние вахты памяти. Весной мы проводили вахту памяти чуть-чуть южнее, буквально в двух километрах от этого села. И осенью мы проводили буквально в трех километрах западнее этого села. И осенью к нам подключились наши коллеги из города Харькова, это Виктор Старченко, военными мемориал То есть мы уже как бы осенью совместно работаем. А три года назад это ваша инициатива была? Ваша организация? Да, дело в том, что я как бы 7 лет уже занимаюсь очень серьезно в архивах. То есть я начинал вообще как архивист, то есть я не занимался поисковой деятельностью. И когда просто я дошел до Харьковской области, потому что первоначально у меня была целый, Луганская Донецкую область, ну когда я чуть-чуть зацепил случайно Земской район, тут как бы потери по сравнению с Луганской и Донецкой они как бы умножены на двое. И мы сразу изменили все свои календарные планы, программы работы, начали три года работать каждый год, непосредственно работать также в Земском районе. Сколько человек в ваших поисковых группах и как вообще схема поиска организована, как это происходит? Вначале архив, донесение, боевые потери, допросы пленных. Это все сверяется, это документы изучаются как с нашей стороны, так и с немецкой. Все это накладывается одно на одно, делается непосредственно привязка в местности и выходим в поле работы. Государственная поддержка работе в архивах присутствует? Нет, мы работаем исключительно за свои деньги. У нас чуть-чуть другая политика, мы как бы сами бизнесмены, стараемся как бы привлекать молодежь, а собирать вокруг себя так же, как и бизнесменов, которые сами. Скажите, пожалуйста, примерно, сколько времени уходит на то, чтобы э, ну, хотя бы одну фамилию э, огласить, что вот человек такой-то, такой-то найден? Я просто слова скажу. Я директор специализированного предприятия военный мемориал «Эскид» Харькова. Ну, вот да. Виктор Сергеевич. Вообще-то поисковую работу здесь, на Изюмской земле, мы еще начали здесь в 1992 году. Как раз в 10 Бабенковского выступа. И вот в эту братскую могилу мы сохранили 93 бойца в 1992 году. Ну, затем в 1998 году еще 71 бойца вот здесь, вот так, в этом кладбище. И вот сегодня мы хороним Дима Орловы, 130 воинов найденных, из них 104, которые нашла наша поисковая группа в ходе вахты памяти Изюмский плацдарм. Нам удалось найти в братских отдельных могилах 8 именных медальонов, не прочитаны. за да, да. боевые застизи. она номерная. Заказ пошел в Центральное обороны Российской Федерации, чтобы определить имя. Мы ждем это имя, но уже воин обозначил, мы это, вроде мы обозначили это. Кроме того, благодаря э, этим именам нам удалось выйти на списки инвентарных потерь 82-й гвардейской дивизии 8-й гвардейской армии Юго-Западного фронта. И мы восстановили имена 131 одного воина, которые до сих пор не были увековечены. Дело в том, что на братской могиле здесь увековечены имена 200, должны были увековечены имена 253, Всех были увековечены, увековечены вот только вот это число, которое я сказал. То есть благодаря спискам индивидуальных потерь удалось восстановить имена тех, кто погиб вместе с теми, кто известен. Нам удалось разыскать и родственников погибших. Даже. Потом, они живут в России, но удалось найти племянника, Будякина э, да, Валентины который проживает э, в Львове. И сегодня он приехал, Владимир Валентина с Валентина сюда, сюда на захоронение. Потом, да.